Сьогодні активістами цивільного корпусу АЗОВ та громадської приймальні народного депутата Андрія Білейського проводиться чергове патрулювання Оболонського району. Основну увагу ми будемо приділяти дитячим майданчикам, на яких розпивають смертні напої. Ви розпивають на пісні десь не площадки. Я прошу вас. Ми тут Спасибо. Ми просимо вас уйти і не нарушати. Спасибо за Мы просим вас на Спасибо за внимание. Имейте совесть. Но ну, это так нельзя Если бы был ребенок, я бы да, вы сейчас куда бы да, выбросил? Вон урна. Смотрите, где? Да Напротив урна. Против? Да против ну, урна да, да, смотри. Пожалуйста. пожалуйста. Не, Не упадите. упадите. Да, мы уже <связываем> Бобрый, да. Спасибо за понимание. Вы нарушаете. мы кушаем а, Я прошу Сула. вас покиньте детскую площадку. Давайте Я не раскрывать. Но ну, место. Да. Не не Все. Спасибо не за понимание. То -то. Вы, вы а это не У нас такая же бутылочка. Я пришел, вот это не, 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 а не а наш. Это, это патрулирование пассивного корпуса «Азон» по «Азонам». Мы, мы боремся а с распитием спортивных на тех, как вы Согласитесь, это плохо. Спасибо. Хорошо. Не совсем шумный, не свежий. Немножко пьяный. Вы тут живете рядом, да? Да. А где его опускает. Да, а дерево. Рядом живете? Да. Ты подъезд хочешь? Давай, давай. Чуть -чуть. О, о. какая квартира это? Да, давай проведем. В Ході нашого патрулювання була виявлена чисельна кількість правопорушників. З ними була проведена профілактична бесіда. Ми і надалі будемо слідкувати за тим, щоб дитячі майданчики залишалися для дітей, а не місцем для розпиття алкогольних напоїв.